Всем привет, дорогие друзья, с вами ID, и сейчас мы заценим трейлер к фильму под названием «Свист» с Дафни Кин и Ником Фростом в главных ролях. Ник Фрост — это наш будущий Хагрид из Гарри Поттера, также очень харизматичный и комедийный британский актер. Ну а Дафни Кин — это наше оружие X-23 из Дэдпула с Росомахой и Логан, разумеется, блин. Ну и плюс она еще в «Золотом компасе» играла, по-моему. Нет, или там как называлось. Там, по-моему, не на «Золотой компас» назывался, там как-то по-другому, блин. Ну, в общем, довольно-таки известные персонажи, и они вместе в одном фильме. Давайте посмотрим, что же за проект у них вместе получился. И что это вообще будет за проект, фильм. Это фильм ужасов? Ну, Дафни выглядит совсем уже взрослый, блин. Собиратель душ. Не видел такого. Стоп, а это не Оливия Холт? Проклятие монахини. А кто там? Не Джеймс Ван разве снимал? Такое ощущение, здесь собрались мастера ужасов каких-то, блин. Оно здесь. Ты о чем? Если услышишь свист, кричи. Умереть. Не вариант. Свист. Отлично. Ждите в кино. Ну, и честно признаться, выглядит очень классно, блин. Такой необычный фильм ужасов, блин, с элементами каких-то Стивена Кинговских приемов, блин, выглядит. По крайней мере, я так ощутил, блин. Что ж, да, выглядит довольно-таки неплохо. Надеюсь, и по факту окажется очень качественным фильмом. Большое спасибо за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и оставить комментарий. До новых встреч. Пока-пока.